условные союзы si, например. Итак, вначале у нас будет futur simple и présent. Дальше, судя по всему, должно быть imparfait и conditionnel présent. И в третьем варианте, в, небольшие задания, у нас plus que parfait и conditionnel passé. Поехали. Итак, упражнение 16. Грамматика Попова-Казакова, 264 страничка, первый пункт. А. Если ты придешь в 7 часов, ты еще застанешь его дома. Si tu viens à 7 heures, tu le trouveras encore chez lui. Futur simple. После si стаблю présent, после si ты футюров нет России, а дальше после запятой ставлю futur simple. Уже как положено, хотя по-русски, обращаю ваше внимание, в обоих случаях будет будущее время. Если ты придешь, будущее, если ты тогда застанешь, будущее время. По-французски, si tu viens, настоящее, venir. À 7 heures, tu donc застанешь, tu le trouveras chez lui. Будущее время. Futur simple, глагол trouver. Вторая. Если бы ты пришел завтра к 7 часам, ты бы застал его дома. Si tu viens demain vers à 7 heures, можно vers, можно à. Si tu viens demain à 7 heures, tu le trouveras chez lui. Tu le trouveras à la maison. Третье. Если бы ты пришел вчера вечером, ты бы застал его дома. Si tu viens hier, здесь, смотрите, действие. Как хитро, смотрите. Нет, я обманулся. Давайте будем внимательны к упражнению. Смотрите, вторая фраза. Здесь уже будет бы, время реальное. Здесь не разделено по пунктам. Они сделали хитрее, наши великие Попова-Казакова. Здесь присутствует бы. Смотрите, как интересно. Мне так нравится с вами слушать почти непреднамеренные ошибки, для того, чтобы сделать этот перевод и обратить ваше внимание, заострить внимание на разного рода придаточных. В частности, если есть бы, то это будет обязательно imparfait и conditionnel. Présent. Итак, если бы ты пришел завтра к 7 часам, ты бы застал его дома. Здесь есть бы. Обязательное употребление imparfait после si. Обязательное употребление conditionnel présent в главном предложении. Si tu venais demain vers 7 heures, tu le trouverais chez lui. Понятно. Я употребляю глагол venir à l'imparfait и глагол trouver, заставать кого-либо, в conditionnel présent, потому что есть бы. Не было бы, было бы так, как до этого я сделал. Всегда, когда нет бы, по-русски, в русском предложении, мы обязаны поставить это в imparfait или conditionnel présent в главной фразе, если это действие реально. А если нереально, сейчас увидим. Если бы ты пришел вчера вечером, ты бы застал его дома. Alors, si tu étais venu hier soir, tu l'aurais trouvé chez lui. Si tu étais venu hier soir, tu l'aurais trouvé chez lui. Понятно, что здесь действие будет с помощью бы и нереальное, поэтому я в главной фразе поставлю conditionnel passé, это который после запятой, а в придаточном предложении, начинающем наше русское предложение, после si поставлю plus que parfait. Плюс к perfectum, как отметили бы говорить наши любимые немцы. Если мы возьмем такси, мы не опоздаем. Здесь нам будет уже проще в начале, futur simple и présent. Итак, после si мы что ставим? Présent. Si nous prenons un taxi, nous ne serons pas en retard. Futur simple. У нас еще 20 минут, и если бы мы взяли такси, мы бы не опоздали. У нас еще 20 минут в настоящее время. Nous avons encore 20 minutes. Nous avons encore 20 minutes. Если бы мы взяли такси, мы бы не опоздали. Si, здесь уже будет imparfait. Si nous prenions un taxi, мы бы не опоздали, будет conditionnel présent. Nous ne serions pas en retard. Nous avons encore 20 minutes. Si nous prenions un taxi, nous ne serions pas en retard. Я же тебе говорил, что мы опоздаем. Если бы ты меня послушал, мы взяли бы такси, и мы бы не опоздали. Здесь уже звучит бы как в предыдущем предложении, но это уже conditionnel passé, потому что действие нереально, так как уже опоздали. Alors, je t'avais dit que nous serions en retard. Здесь, кстати, будет согласование времен. Я тебе сказал, что мы опоздаем. Je t'ai dit, или je t'avais dit, может по-разному. Соответственно, je t'avais dit que nous serions en retard. Serions, это futur dans le passé, но об этом отдельно. Если бы ты меня послушал, мы взяли такси, не опоздали бы. Соответственно, здесь будет бы нереальное действие. Здесь будет бы действие нереальное. Соответственно, conditionnel passé будет после, то есть в главном предложении мы бы не опоздали, а в придаточном после си, который, как обычно, открывает русское предложение, мы начинаем с придаточных, нам были союз вернуть, а потом уже основу, в отличие от французов, которые всегда начинают, скорее всего, с главного. Ну ладно, давайте проверить, как есть. Si tu m'avais entendu et nous aurions pris un taxi, nous ne serions pas en retard.
Как я употребляю глагольную раскладку? Итак, если бы ты меня послушал, и мы взяли бы такси, здесь я plus que parfait, а мы бы не опоздали, это conditionnel passé. Si tu m'avais bien entendu, et nous avions pris, вот здесь вот точнее, et nous avions pris un taxi, nous ne serions pas en retard. Нет, здесь будет conditionnel passé. Nous n'aurions pas été en retard. Nous n'aurions pas été en retard. Вот такое предложение они нам предложили. Ну, это так, чисто для разминки. Давайте его еще раз повторим. Я же тебе говорил, что мы не опоздаем. Если бы ты меня послушал, мы взяли бы такси, мы бы не опоздали. Получается так. Вначале я употребляю, ну, либо passé composé, это либо plus que parfait, а потом futur dans le passé, ну, будущее в прошедшем. Alors, je t'ai dit, je t'avais dit que nous serions en retard. Si tu m'avais bien, si tu m'avais entendu et nous avions pris un taxi, nous n'aurions pas été en retard. Nous n'aurions pas été en retard. Здесь plus que parfait. Conditionnel passé. Французы сами предпочтут здесь, скорее всего, conditionnel présent и imparfait. Оттуда в практике речи вы не часто встретите необходимость употреблять эти времена. Впрочем, в академическом формате, надо сказать все-таки, что обязательно в качестве курса на экзамен B1, B2 особенно, ну и далее, нам необходимо будет для этих экзаменов знать французский язык на уровне применения этих времен. В живой же разговорной речи присутствует всегда imparfait и conditionnel présent. И V. Итак, я ему напишу, если дашь мне его адрес. Это, как мы договорились, будет futur simple. Je lui écrirai si tu me donnes son adresse. Здесь будет présent. В обоих случаях по-русски будет будущее время. По-французски сначала будет будущее, futur simple, а после si будет présent. Далее, вторая фраза. Если бы ты мне дал его адрес, я бы ему написал сегодня же вечером. Si tu, здесь уже будет бы, поэтому imparfait, si tu me donnais son adresse, je lui écrirai aujourd'hui, ce soir. Si tu me donnais son adresse, je lui écrirai ce soir. Дальше действие нереально предполагается. Я бы ему уже давно написал, если бы ты дал мне его адрес. Как мы и договорились, это будет время plus que parfait, после si и conditionnel présent в начале предложения. Je lui avais écrit il y a longtemps, je lui aurais écrit il y a longtemps, je lui aurais écrit il y a longtemps, si tu m'avais donné son adresse. Ну, видимо, адрес не дает, поэтому он не написал ни давно, ни сейчас. Еще раз. Я бы ему уже давно написал, если бы ты дал мне его адрес. Alors, si tu lui... je lui aurais écrit il y a longtemps, je lui aurais écrit il y a longtemps, si tu m'avais donné son adresse. Вот. Такое сегодня длинное задание мы с вами сделали вместе, мы оттренировали упражнение. Я ничуть не пожалел, что записываю это видео вечером и сделал несколько ошибок, соответственно, автоматически проговаривая, ловля себя на том, что это имело место, и исправляясь вместе с вами. Таким образом, еще раз лучше запомните, с педагогической точки зрения, думаю, вам будет полезно. Обратите особое внимание на времена, которые называются временами сослагательного наклонения. После si мы не употребляем ни futur simple, ни conditionnel présent, ни conditionnel passé. Обязательно обратите на это внимание, в русском языке такого аналога нет, следовательно, это тяжело с точки зрения восприятия нами французской грамматики. Теперь, финализируя наше с вами видео обращение, хочется сказать, что все же во французском языке встречается в обязательном порядке как в книгах, так и в экзаменах все времена conditionnel passé, и не только в школах. Не радуйтесь, те, кто не имеет обязательства знать это по курсу программы университета, школы или среднеспециального профессионального учебного заведения, обязательно встретятся так или иначе в курсе французского языка, который мы все любим. Я думаю, что мы будем заинтересованы в том, чтобы проделать эти упражнения письменно. В первую очередь для моих учеников, пожалуйста, отнеситесь со всем вниманием к этим упражнениям, потому что оттачивая навыки подобного выполнения письменных упражнений на примере тех сложных времен, мы учимся постигать французский в его глубине, для того, чтобы потом слово продуцировать, уже говорить на французском языке легко, потому что сначала выполняя что-то объемное, сложное, мы потом с легкостью переходим к нему-то более простому, не так ли? Как бы сказали французы, которые привыкли употреблять imparfait и conditionnel présent в разговорной, обычной своей повседневной речи. Давайте владеть французским с большим удовольствием, какая часть его нам не предполагалась в каждом нашем видеообращении, да и в целом, изучая французский язык как на уровне практики, так и на уровне теории. Оставайтесь с видеоуроками. Avec moi, je serai à vos côtés pour vous aider. И я буду с вами для того, чтобы помогать изучать французский язык. Учите французский. À tout à l'heure.